Если кошка делает так, это называется обратное чихание. Чтобы это предотвратить, помассируйте ему шею, выдувайте небольшие струи воздуха в морду вашего кота и закройте одну ноздрю пальцем. Если кошка делает так, то это признак дерматита. Чтобы это не превратилось вот в это, как было у нашей кошки, необходимо ввести в рацион омега-3. Мы нашли идеальный вариант с качественным составом. Это лососевое масло от Харли. Оно помогает избавиться от зуда, раздражений, воспалений и дерматита. Брали на Wildberries, артикул оставила в описании. Подписывайся, у меня много полезных советов по уходу за кошкой.